Добрый вечер, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Сегодня пятница, я привезла сестренку дышать лесным ароматным воздухом. Она увидела липовые цветы, а я решила пару веников березовых сделать. Как раз сейчас приедем, затопим баню и будем купаться. Веник хороший. Я много не буду заготавливать. Пару веников и все. Пока еще немножко рановато, мне кажется. Ну, посмотрим. Когда попаримся, видно будет. Потом можно приехать, заготавливать веников. А что вы меня кусаете? Так меня муравьи любят. В лесу очень много муравьев. Они так кусают. Наверное, не захотели, чтобы я наломала веток. Добрый вечер. Идемте с нами в лес. Будем собирать листья липовые. А мне поможете заодно связать веники. Так хорошо пахнет. Ох, близко, пожалуйста. Ой. Ох, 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 ох. Так пахнет хорошо, да? Очень. Я когда заехала в лес, сразу почувствовала запах липовых цветочков. И решили остановиться. Мы не ягоды приехали собирать. Просто приехали подышать свежим лесным воздухом. Нам очень полезно. В лесу так хорошо свежий воздух. Ну, конечно. Ой, я детство даже вспомнила свое. Как мы ягоды собирали. А помнишь, 2 года назад мы сюда приезжали, фотографировались. Где-то вон там, наверное. По-моему, да. Угу. Такие классные фотографии получились тогда, да? Да. Аромат такой в лесу. Мы решили приехать вечером только, потому что Маше нельзя на жаре ходить, а свежий воздух нам всегда нужен. Ой, столько муравьев! И овод кусает, и муравьи кусают. Меня никто не кусает. Почему тебя никто не кусает? Не знаю. Потому что ты южная, поэтому тебя не кусают. Ты гость, а меня кусают. Вот приготовим веник, я пропарюсь, тебе нельзя. А после бани попьем травяной чай. А веник тоже очень хорошо пахнет, очень свежим. Представьте себе, когда я в бане заварю веник, аромат такой. У меня как будто легкие раскрываются. Я очень люблю париться, хотя мне нельзя. Но я парюсь. Холодная баня для меня не баня. У нас сейчас в деревне можно, например, сегодня затопить, пару дней можно помыться. Вода теплая, почти горячая на второй день. И 3-4 дня вода будет теплая. Но помыться-то помыться в бане не теплой водой, а чуть ли не кипятком. Я вся в маму. Мама у меня очень хорошо парилась. У меня в детстве, я помню, когда она нас купала, чуть ли не кипятком мылась. Я маме говорю, ты же обожгешься, вода же кипяток. И когда она у меня еще жила, все время просила меня, чтобы добавляла в тазик погорячее воду.
Я ее понимаю. Теперь я сама такая. Для меня баня пусть будет очень жаркая, с березовым веником, можно и дубовым, пропариться, обливаться холодной водой, а зимой валяться на снегу. Красота. Некоторые могут об этом только мечтать. Что, деревьев обнимаешь? Да. Проси здоровья у дерева. Да. Там, наверное, муравьи. Они меня не кусают. Они тебя не кусают, а меня кусают. Они меня кусают, наверное, что я рву веточки березы. Вот таким способом собираем вот веточки, вот так друг к другу прикладываем. Несколько штук. Я не люблю сильно большие веники. Я люблю средние, даже маленькие веники. Удобно, очень легко париться. Самое главное, пусть жара будет в бане. Можно любым веником париться. Да, мои хорошие? Любители париться в бане меня поймут. Ну вот. Пару веничков отсюда выйдет. Приеду, завяжу. Ой, как хорошо будет. Можно даже с двумя веником париться. Красота. Посмотри, веники какие хорошие, классные. Ой, мне тоже хочется, но мне нельзя. Ну, потерпи, моя хорошая. Придет Бог время, ты тоже будешь париться. Да, Бог даст. Поможет тебе Всевышний. Конечно. Бог всегда помогает. Allah Teala меня her vakit yardım verir. Men sağ bulup tutulmam, Allah Teala yardım verecek. Allah kursa. Men nik ishanaman Allohga, только Allohdan so'rayman. Yara şulay. Allah Teala yardım eder. Allah ise. Конечно, итә. Ул гына итә. Ну что, Bizlar so'raymiz, ул бирә. Ой. Что-то меня тоже стали Тебя- кусать. тебя тоже стали кусать? Вот. Ну что, соберемся? А я еще цветы не собирала, Гуля. Ну, пожалуйста, собирай. Время есть. Ага. Давай. Пойду собирать. Я не капризный водитель. Куда хочешь, туда свожу. Хорошо. Ах. Зеңгері күлмәгені киесіңді, яшілі болғанларға келесің. Balını çiçeklerin jıya jıya kemege şuna bülek itesin. Balını çiçeklerin jıya jıya kemige ona bülek itesin. Kadirli apam bu sine. Меня жидом мына. Ой, туғанымна. Что ты плачешь?
Не плачь. Все хорошо же. Да, хорошо. Вот. Сестренка мне подарила цветы. Полевые цветы. И песня у нас тоже про полевых цветов. Моя младшенькая. Спасибо тебе. Спасибо тебе, что ты у меня есть. У нас братья есть, родственники все хорошие. Старшая сестра есть, Найляжини. Ну что, ты довольна? Довольно, спасибо тебе. Так хотела, так меня хорошо. Еще Да. подышишь воздухом? Чуть-чуть и домой. Чуть-чуть, ага. Чуть-чуть. Чуть-чуть, да? Да. А я обними берез. Ты понюхай, медом пахнет. Да, медом. Это иван-чай же. Я знаю, вот ромашкой тоже пахнет медом. Угу. Очень хорошо все пахнет. Полевые цветы, они по-другому пахнут. Они такие ароматные. Завтра еще приедешь? Обязательно, если привезешь. Конечно. Аллах верса. Да, живы-здоровы будем. Да. Привезу, Молодец, почему да. бы не привезти? Ягоды собирать. Здоровья нету. Ну, немножко, наверное, ягоды нарвем. На солнышке нам пока и тебе нельзя, и мне нельзя. Ну, ничего, Потерпит. потерпим. У меня еще прошлогодние ягоды есть. Из клубники варенье варили. Малина будет, смородина будет, крыжовник будет, яблоки будут, сливы, все. Все есть. Ага. Вы тоже подышите свежим воздухом. Класс тут, аромат такой. Не хочется уходить. Да, не хочет уходить домой. Дома ждут дела. Сейчас надо кормить своих коз, утят, цыплят и поливать огород. А потом баня. Но мальчики мне помогут поливать огород. Они у меня уже большие. Кирилл не захотел в лес приехать, потому что его кусает овод. Он очень боится, что приедет домой покусанным. Но я не стала заставлять. Дома тоже кто-то должен оставаться. Может, кто-то придет, а нас дома нет. Ну что, и да, свежим воздухом подышим. И вы тоже, мои любимые подписчики, зрители моего канала, подышите с нами башкирским чистым лесным воздухом. Вот присобирались, зверобой. Тоже хорошо пахнет. Ой, А матрешки у нас нету. что-то не Душицы. видела. Ни одного матрешки не видела. Душицу. Да, не видно. Почему? Но здесь, видимо, нету. В других местах будет? Посмотрим, поездим. Ну все, надышалась? Да. Все, Поехали домой. поехали домой. Сейчас мы с Минзалью обнимем дуб, чтобы у нас здоровье было крепкое, как дуб. И поедем домой. А дома у нас для вас сюрприз. Ой, какой ты большущий дуб. А столько муравьев. Да. Что-то они меня тоже стали Мне в рот кусать. даже один муравей полез. Такой кисленький. Вкусненький. А мы раньше облизывали. Да. Помнишь, мы муравьев облизывали? Да. Такая кислятина вкусная. Ну что, моя красота, ты довольна? Да, конечно. Поехали домой. Поедем. Все. Муравей, муравей. Муравьи покусали тебя? Пускай кусают. Чтобы они не умерли или что сами. Я боюсь даже это.
Это полезно. Вот они меня как кусают. Как ходят. Угу. Оставайтесь здесь. Какая милота. Даже боится муравьев обидеть. Какая красивая бабочка. А вот наша Машенька. Это вам мой сюрприз. Она сегодня благополучно родила утром. У нее дочка лапочка и сыночек любимчик. Покажитесь. Какая милота. Там сосать хочешь? Вот. Как у тебя дела? Поздоровайся с подписчиками. Что-то нюхает. У нее уже маленький бегает. А там самая младшая. Что ты мою камеру бодаешь? Не хочешь показать? Боишься сглазить, да? Ну ладно, не будем показывать больше. Отдыхайте, кормите своих детей. Сейчас я вас тоже накормлю. Как хорошо, что все родили благополучно. Ты что, язык показываешь? Это ты кому язык показываешь? А? Да, чтоб тебя не сглазили, язык показываешь, да? Милота моя. Ух ты моя. Да, ты что там? Вот столько у нас маленьких, беленьких, красивеньких козлят. А здесь тоже средняя козочка. У нее два мальчика. Не бойся, я не трогаю. Почему-то у нее дети какие-то пугливые. Тоже сами сосут, все хорошо. Слава Всевышнему, все козочки наши благополучно родили. Машенька, ты почему-то не поздоровалась. Маленькая спит, поела, наверное, и отдыхает. Ну, на этом я свой влог заканчиваю. Всем желаю здоровья, благополучия и много-много вам радостных дней. Всем пока-пока. До следующих встреч.